Дуа, который мы говорим, когда поднимается ветер. Аллахумма инни ас'алюка хайраха ва а'удhu бика мин шарриха. О Аллах, я прошу тебя благо его, то есть ветра, и я прибегаю к тебе от зла его. Также есть второй вариант этого дуа. Аллахумма инни ас'алюка хайраха ва хайра ма фиха ва хайра ма урсилат бих. Ва а'удhu бика мин шарриха ва шарри ма фиха ва шарри ма урсилат бих. Что значит Аллахумма инни ас'алюка хайраха, то есть, о Аллах, я прошу тебя благо его, ва хайра ма фиха, и то, что в нем, ну, то есть благо, которое в нем, заключено в нем, ва хайра ма урсилат бих, и благо, которое было с ним послано. Ва а'удhu бика мин шарриха, и я прибегаю к тебе от зла его, ва шарри ма фиха, и от зла, которое заключено в нем, ва шарри ма урсилат бих, и от зла, которое было послано с ним.